Котенок на осеннюю тему. Вот такой вот милашка, пухляшка. Помещается взрослую руку. Где-то в длину 8 сантиметров, в высоту около 5. Также пока что не обрезала ниточку. Для того, чтобы можно было сделать это и как подвеску, брелочек на сумку, на пенал. Может где-то повесить дома. Как ароматерапию можно попшикать его любимыми духами. И он будет отлично вам пахнуть. Или как игольницу. Также неплохая идея. И вот такой вот котик с такой нитки. 10 шекелей всего.